Так, слово я хочу, чтобы мы читали с вами из первого послания, или не послания, первой книги Царств, 13 глава, 6 по 14 стихи. Есть люди в зале, у кого проблемы с зубами. Если вас беспокоит зубы, положите руку на себя и примите ваше исцеление. Во имя Иисуса, будьте здоровы. Первая книга Царств, 13 глава, 6 по 14 стихи. 13 глава, 6 по 14 стихи. Так, кто-нибудь там умеет по-русски читать или нет? Вот, видите, пастория называется. Они даже не открыли Библию. Первая книга Царств, 13 глава, с 6 стиха. Израильтяне, видя, что они в опасности, потому что народ был стеснен, укрывались в пещерах и в ущельях, и между скалами, и в башнях, и во рвах. А некоторые из евреев переправились за Иордан, в страну Гадову и Галаадскую. Саул же находился еще в Галгале, и весь народ, бывший с ним, находился в страхе. И ждал он 7 дней до срока, назначенного Самуилом, а Самуил не приходил в Галгал, и стал народ разбегаться от него. И сказал Саул: «Приведите ко мне, что назначено для жертвы всесожжения и для жертв мирных, и вознешь всесожжение». Но едва кончил он возношение всесожжения, вот приходит Самуил. И вышел Саул к нему навстречу, чтобы приветствовать его. Но Самуил сказал: «Что ты сделал?» Саул отвечал: «Я видел, что народ разбегается от меня, а ты не приходил к назначенному времени. Филистимляне же собрались в Михмасе». Тогда подумал я: теперь придут на меня филистимляне в Галгал, а я еще не вопросил Господа, и потому решился принести всесожжение. И сказал Самуил Саулу: «Худо поступил ты, что не исполнил повеление Господа, Бога твоего, которое дано было тебе, ибо ныне упрочил бы Господь царствование твое над Израилем навсегда». Это 13 я закончил. «Но теперь не устоять царствованию твоему. Господь найдет себе мужа по сердцу своему, и повелит ему Господь быть вождем народа своего, так как ты не исполнил того, что было повелено тебе Господом». И встал Самуил и пошел из Галгала в Гиву Вениаминову, а Саул пересчитал людей, бывших с ним, до 600 человек. Саул с сыном своим Иоаннафаном и... Да, это уже 16-й. 15-й включительно я прочитал. 6 по 14 стихи. Вы нашли, нет? Мы проповедуем сегодня на теме «How long can you tarry?» How long can you tarry? Сколько вы можете ждать? Но я бы хотел это по-другому говорить по-русски. Как можно сказать по-русски? Это условный перевод, но не четко. Хотел бы... Вот что Иисус сказал своим ученикам, когда Он пришел, когда Он молился. Не могли... Давайте, наверное, слово «бодрство» будем использовать. Сколько вы можете бодрствовать? Давайте так по-русски назовем. Сколько вы можете бодрствовать? Или насколько ты можешь бодрствовать? А? Сколько или насколько? Насколько? Давайте так напишем так. Насколько вы можете бодрствовать? По-русски тяжелее, но по-русски, вот я, чтобы оно было так, как я говорил. How long can you tarry? How long can you tarry? Это не ваша проблема, это для англоговорящих я говорю. А я сейчас говорю, по-русски будет по-другому чуть-чуть. Но для англоговорящих это то, что я говорю. Не надо переводить, потому что переводишь, а потом получается не точно. А по-русски вот так лучше, как мы сказали. Насколько ты можешь бодрствовать. Насколько ты можешь бодрствовать. Now, Господь именем Иисуса, мы доверяем Тебе, что это Ты собрал нас сегодня. Мы не собрали себя. Это Ты собрал нас, чтобы учить нас и говорить нам Твое Слово.
Поэтому мы полагаемся на Тебя, Отец, и мы говорим, Отец, говори Твоему народу сегодня. Яви себя как Слово живое во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал, насколько вы можете бодрствовать. Мы видим эту историю, которая нам всем очень знакома. Правда? Что Самуил назначил время для Саула и говорил ему, жди меня. И я вам скажу, что действительно старался Самуил. Некоторые из нас мы бы хуже поступили, чем Самуил. Чем Саула. Чем Саул. Мы бы меньше ждали, чем он ждал. Он ждал 7 дней. Это неплохо, я вам скажу. Потому что 15 стих, или какой там, 7 стих, 8. И ждал он 7 дней. 7 дней ждал. То есть не совсем плохо. И мы часто смотрим эту ситуацию, и больше всего проповеди, которые я, по крайней мере, слышал по этому месту, это то, что он не дождался, и он был непослушен Господу из-за этого. И пошел и принес жертву сожжения, то, что не должен был он сделать. Должен был это сделать священник. А он взял на себя ответственность, которая ему не принадлежит. Но здесь Бог мне очень четко показывает другой урок, который он хочет, чтобы мы учили сегодня. И я думаю, что это то, что Бог хочет, чтобы мы подчеркнули. Совсем по-другому я увидел здесь. Он говорит, одна из основных причин поражения в служении, когда мы имеем служение, у нас нет успеха, мы имеем поражение в служении. Представьте себе, как Бог может позвать нас служить Ему, помазывать нас. Мы же себя не призвали в служение. Это Он нас призвал на служение. Представьте, теперь прикиньте, что Он призвал нас на служение, чтобы мы Ему служили, не себе. И представьте, мы Ему служим, и нет успеха. Ну как это понятно? Он сам, я занимался своим делом, у меня были перспективы там. У меня бы что-то получилось по профессии журналистики. И тут Бог меня остановил по тому поприще, призвал в Его царство, ладно, в Его царство, тоже многие здесь сюда ходят, и полное служение же. Но он мне сказал, чтобы я Ему служил полное время. Он меня призвал полное служение. И тут я не могу прорваться. Я знаю и чувствую, что есть большего для меня. Я знаю, что я могу больше. Я знаю, что даже то, что Он мне дал, задание, которое Он мне дал, это намного больше, чем то, что чем результатов, которые я имею. Я знаю, что Он меня просит делать большего, но никак у меня не получается это делать. Неужели Бог сознательно призывает нас к поражению? Неужели Господь призывает нас на служение, заведомо зная, что мы потерпим поражение? Я не верю в это. Я думаю, что все, кого Бог призвал, Он призывает нас быть успешным в служении. Я думаю, что все, кого Бог призвал, если Он призвал нас, это значит, Он в курсе и знает, что мы можем справиться с той задачей, которую Он ставит перед нами. Я думаю, что если Он призвал нас, то Он призвал нас не только зная, что мы справимся с той задачей, которую Он говорит, что мы должны делать и выполнить для Него, но Он также призвал нас делать выполнить именно это призвание, потому что Он знает, что в нас есть все необходимое. И в нас заложено, что Он уже нам дал. Все силы, все помазание, все благодати и все, что необходимо, чтобы мы осуществили то призвание, которым Он призвал нас. Если бы это не так, я не уверен, что Бог бы призвал нас вообще. Но раз Он нас призвал, это значит, что Он вложил в нас все необходимые элементы, качества, благодати, силы, чтобы осуществить то призвание, которое Он дает нам. Но почему все-таки, если это правда,
Теперь мы начинаем это служение, и ну как ни крути, ну ничего не выходит. Значит, должна быть причина для этого. Значит, эта вина, скорее всего, не со стороны Бога. И значит, скорее всего, мы терпим неудачу только из-за того, что кое-что нам не открыто. Что-то мы не знаем. Вот это слово, которое Господь сегодня дает нам, я абсолютно уверен, что это есть как раз слово, которое откроет нам глаза, чтобы избежать неудачи там, куда Бог призвал нас быть успешными. Чтобы иметь прорыв там, где мы сегодня имеем остановку и нет движения вперед. Я вижу, народный депутат Украины Владимир Григорьевич пришел даже послушать на эту пасторскую конференцию. И это будет полезно тоже даже для политиков. Даже в парламенте это слово будет полезно. Представляете, у них же сессия сейчас идет. Я подошел к нему в начале, я говорю, или как называется, не сессия, это самое. Заседание, да? Да? Я пришел, я говорю, ты удрался с парламента, чтобы попасть сюда. Он говорит, 100%. Вот это может простить, потому что не надо наоборот, надо, чтобы вот так было. Лучше оттуда уйти, чтобы сюда попасть. А то люди, у кого приоритеты перепутаны сверх ногами, они наоборот делают. Они церковь бегают в мир. Но Бог хочет, чтобы мы из мира, какой бы ни было хорошее место там, прибежали в церковь. И это пример большой для нас. Аминь. Побольше таких примеров на Украине. Представляете, заседание идет. Не важнее слова Божье слушать. Бог все решит, да. Вы слушайте, друзья. Бог призывает нас на удачу, на успех, на прорыв. И если этого нет, значит, что-то где-то не то. И мы должны это знать. И вот почему Бог дает нам это слово сегодня. Чтобы мы могли приехать домой с открытыми глазами. Видишь, что вот это, по крайней мере, даже если другие еще есть препоны, ну, это не препоны, а препятствия, то, по крайней мере, вот это препятствие уже не будет мешать. Она точно уже уйдет, потому что мои глаза откроются, и я буду поступать соответственно. Вот это, я не позволю, чтобы вот этого преграда не держала меня неудачи и поражения. По крайней мере, вот она уже меня уже не задержит там сзади. И что же это? Какой это самый главный урок в этом месте писали? Слушайте, внимательно. Мы видим человека, призванного Бога, Саула. И когда Бог его призвал, вы думаете, что Господь хотел экспериментировать на него, на неудачу? Бог говорит, что он его возлюбил. Бог говорит, что он его возлюбил и избрал. Это значит, что Господь надеялся на него. Хотел, чтобы он имел успех. Бог хотел сделать его фигурой успешной. Он был помазанным Богом. Самуил сам помазал его. Он был призванным Богом. Вы знаете, вы помните его призвание? Он сначала гнался за овец, за ослиц. Бог оторвал его от той работы. Оторвал его от той профессии. Точно как нас с вами. Призвал его на служение. Вы думаете, что это все для того, чтобы он потерпел поражение тут? Нет. У Бога был план успеха для Саула. Но слушайте, друзья. Он все-таки потерпел поражение. Была причина для этого. Знаете, что я вижу здесь? Не просто то, что Саул был непослушен. Не просто он был непослушен. Саул здесь, проблема его больше, чем проблемы непослушания. Урок конкретный, который Бог тут учит, это не то, что он просто был непослушен. Потому что можно быть непослушным Богу
во многих направлениях. Но тут это конкретный урок. Он был непослушен в том, чтобы он не научился, он не понял, что Бог хотел его учить ожидать присутствие Божие, ожидать Бога, искать лицо Бога. Сколько бы это ни стоило тебе ждать, сколько бы это ни стоило тебе времени, сколько бы это ни стоило тебе усилий, ожидать его, пока он не придет. В этом месте мы видим, что он ждал мужа Божьего. Но вы знаете, что в то время, то есть те, которые носили присутствие Божие, были пророки Божьи, священники Божьи. Вот пророк Самуил – это прообраз Бога. Но в этом Новом Завете мы уже не ждем пророков какие-то, мы уже не ждем каких-то священников. Это прообраз для нас, это теперь как Бог. Точно таким же образом, как Бог ожидал от Саула, чтобы он, и Бог хотел донести до него урок, чтобы он научился ожидать Бога, ожидать Бога, таким же образом Бог нас сейчас учит. Он хочет научить нас примеры Саула, чтобы мы научились дожидать, вот, не ожидать, дожидать, вот так. Можно сказать, дождаться Бога, присутствия Бога. Дождаться, ожидать и дождаться присутствия Бога. То есть, что там было? Была проблема. Были вызовы в служении Саула. И он знал одно. Если он дождется мужа Божьего, если он дождется Самуила, эта проблема решится. Это препятствие уйдет. Но проблема в этом и заключается. Если Господь Бог появится в наших с вами служении, мы будем иметь успех. Мы будем успешными. Это только пока Бог еще не появился. Если Бог придет, один день хватит Богу, чтобы сделать нас успешными. Вы слышите меня или нет? То и Бог хочет это нас научить, как дожидать Его. И поэтому он даст нам именно наглядный пример. Вы помните, что Ветхий Завет – это символ, это прообраз будущего, это тень будущего. Это Бог дает нам образно, что вот таким образом, как Саул должен быть ждать Самуила, таким образом я ожидаю от моих лидеров сегодня. Напишите это себе. Это урок для лидеров Божьих. Божьи лидеры, Бог от них ожидает. Чтобы они выработали искусство, напишите себе искусство. Чтобы они выработали the act of waiting upon him. Искусство ожидания от него. The act of waiting for him. Это должно быть искусство. Искусство. The art of waiting for God. It must be an art. Это должно быть искусство. Искусство ожидания от Господа. Искусство дожидания Господа. Мы должны... Саул был лидером Израиля. Это прообраз сегодняшней церкви, потому что Израиль – это народ Божий. Вы тоже лидер, пастор, апостол, это самое. Вы лидер над народом Божьим. Все эти цари – это прообраз, какие могут быть и не должны быть. Или какие Бог ожидает, или не ожидает быть лидером. Какие в Новом Завете он хочет видеть лидерами над своим народом. Вот Саул это как пример, который не должен быть, который мы не должны подражать, как теперешние лидеры Божьего народа. Поэтому он показывает нам пример жизни Саула, чтобы мы могли понять, что, слушай, Бог хочет нам говорить через тысячелетия, что поймите это, друзья. Он был моим лидером. Я его избрал, как и вас. Он был моим человеком. Я его помазал, как и вас. Но я молю вас, я прошу вас, пожалуйста, не повторите ту ошибку, которую он совершил. А его ошибка в чем была? Он хотел совершить мое служение. Ревность у него была, желание у него было, хотение у него было, но он не усвоил важный элемент.
что всякий, кто хочет выполнить мое поручение и мое служение, должен быть вооруженным умением и искусством ожидать и дожидать меня. Что только когда я появлюсь, и когда я появляюсь, только тогда успех гарантирован. Пока ты еще меня не дождался, пока ты еще не прорвался в ожидании меня, у тебя ничего не выйдет. Тебе ничего не гарантирован. Поэтому если ты хочешь вообще мою работу какую-то делать, выработай это себе как закон. Что ты должен это делать как способом жизни, образом жизни. Что это как приоритет. Что я научусь, хочу ожидать. Научиться искать лицо его. Взыскать его. Взыскать, ожидать, взыскать, искать его лицо. Пока он не появляется. Пока он не появится. Обратите внимание на 6 стих. Израильтяне, видя, что они в опасности, потому что народ был стеснен, укрывались в пещерах и ущельях, и между скалами, и в башнях, и в рвах. Народ были под гонением или прессингом извне. Напишите себе это. Первый пункт. Почему мы часто, Божьи лидеры, что мешает нам выработать искусство ожидания от Бога? Что мешает Божьим лидерам? Может быть, мы даже это понимаем в голове. И я абсолютно уверен, что Саул это понимал. Потому что Самуил предупредил его. Сказал, жди, пока я не приду. Он предупредил его. И многие из нас, мы тоже уже слышали проповеди подобного рода. Мы уже слышали, что нужно искать. Мы сами даже проповедуем порою, что нужно уметь ожидать от Господа, искать его лицо. Но есть не потому, что Саул не хотел дождаться. Вы знаете, почему он не дождался? И вы знаете, почему мы сегодня также порою не дожидаемся Бога и не можем никак взыскать и прорваться в искание лицо Божие. Знаете почему? Потому что есть масса причин. И первая из них, потому что есть давление извне на жизнь любого лидера. Любой лидер переживает давление постоянно. И в этом случае, если вы прочтете 5 стих, филистимляне окружили детей Израилевых. А он, Саул, был лидером. Представьте себе, когда их окружили, и они знали, что их сейчас убьют. Давление это на народ. И говорят, что народы начали бегать туда-сюда, укрываться где-то и, в пещерах и так далее. То есть люди начали разбежаться. Вы представьте себе, когда у народа масса проблем таким образом, у кого больше давления это, на кого все это давление приходит? На лидера, конечно. То же самое сегодня. Вот мы, как пастыря, мы имеем массу давления извне, проблемы, которые приходят на прихожан нашей церкви. И мы знаем, что нужно молиться, нужно искать лицо Бога, нужно идти, прорваться в молитве или где-то. Но мы видим проблемы и давление извне, которые у людей мы хотим решать. Это мы хотим успокоить, мы хотим принести решение в эти проблемы людей. Мы хотим быть с народом в это время. Проблемы извне требуют от того, чтобы мы были с ними, чтобы мы решали их. Проблемы требуют наше внимание, чтобы мы занимались ими. Всякое давление говорит, занимайся мной. Вместо того, чтобы уйти, уединиться и быть с Богом, чтобы прорваться в молитве. И не поняли все. Вот почему Иисус сказал своим ученикам, сколько вы можете ждать? Но вы не можете ждать меня, а тебя сейчас он хочет донести тот же самый урок. Приоритет любого лидера, любого служителя, лидера Божьего, либо в бизнесе, либо в политике, как у Саул. Неважно, ты проповедник или не проповедник,
Если ты хочешь выполнить Божье призвание, бизнесмен или неважно какой, если ты хочешь исполнить Божье поручение, ты должен научиться уединиться с Ним, дожидая Его, и научиться прорваться с Ним, пока ты не уверен, что Он Бог пришел. Тогда выйди наружу. И тогда Он подтвердит, что ты действительно в тайной комнате уже прорвался. Это то, что Бог хотел донести до Самуила. До Саула. И Самуил это ему говорит, иди, жди там. Пока я не приду, но, допустим, я знаю, что каждый месяц я должен иметь время уединения с Богом. Я знаю, что Бог это мой приоритет. Если я не прорву с Ним, бесполезно мне стараться что-то умудрить тут наружу и какие-то структуры строить, какие-то методы новые выучивать, какие-то стратегии с книги почерпнуть. Или миллион проповедей я могу слышать. 2 миллиона проповедников. Если я не научусь без Богом один на один прорваться с Ним в тайной комнате, сколько бы я ни крутился, ничего из них не выйдет. Поэтому я это понимаю в голове. Но я также понимаю, что, ладно, что я хочу. Кто-то из вас говорит, что он не хочет. Я хочу. Но то сегодня некогда. То завтра проблема. То сегодня жена заболела. Завтра ребенок заболел. Послезавтра кто-то умер в церкви. Еще день послезавтра лидер прославления заболел. А потом послезавтра проблемы возникли в церкви. Встречи надо организовать, консультации. Это как раз все то, что дьявол ищет. А Бог-то знает, что мою работу вы никак не можете выполнить или быть успешным в нем. Пока вы не дождетесь меня. Если это будет вам стоить 3 года, если это будет 30 лет, вы будете в служении, и вы никогда не прорветесь передо мной один на один. Не прорветесь ни разу, вы будете 30 лет мучиться в служении. И будете думать, что Бог гневлив на вас. И не дожидая свой прорыв, потому что это прорыв в ваших руках. Вы будете еще 40 лет говорить, что я уже 40 лет пытаюсь строить церковь. Почему-то Бог не благоволит. Проблема не в Боге. Ты не послушен. Ты не научишься бодословать. У тебя проблема. Первая причина, напишите, или вы уже написали, это давление извне. В служении. То есть не у себя внутри, не у себя лично. Это от народа, или проблемы, которые приходят на жизнь лидера, мешают ему найти время, концентрироваться, тем более уединиться с Богом, чтобы прорваться с Ним, чтобы дожидать Бога где-то. Дальше. Вторая причина, почему люди часто не могут дожидать Бога, не могут уединяться с Богом. Why they cannot tarry? Why they cannot seek God? Why they cannot break through in their personal lives with the Lord? In the secret place with the Lord. Причина, почему они не могут дожидаться Бога, почему они не могут прорваться в молитве, тайной комнате с Богом. Давайте посмотрим одно место с вами. Матфея 6. Так, вы нашли? 5-6 стихи. Матфея 6, 5-6. И когда молишься, не будь как лицемеры, которые любят в синагогах и на углах улиц, останавливаясь молиться, чтобы показаться перед людьми. Истинно говорю вам, что они уже получают награду свою. 6 стих. Ты же, когда молишься, войди в комнату твою и затворись дверь твою. Помолись Отцу твоему, который в тайне. И Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. Что Бог здесь говорит? В 5 стихе Он говорит, когда молишься,
ni bud kak lisemeri. Što ani delaju? Katore mola sa na ugla ulis, pakazaza pere ludmi. I tak dalje. Ani ni polushajo di shivo. Ani uje polushajo svoje nagare. Di shivo ni polushajo tot meja. A potom govori, no когда, если ты хочешь что-то получить от меня, здесь речь не идет настолько о молитве, как о результативности молитвы. Вы хотите иметь успех? Не важно, что ты делаешь служение. Ты можешь делать служение, как я делаю служение. Все делаю, то же самое, как я делаю. Ты можешь молиться, как я молюсь, то же самое, как я молюсь. То есть внешние признаки мы можем делать одно и то же. Но тот, кто будет иметь результат, не тот, который молился на угле, на улице, который делал то же самое, но тот, который то же самое делал, то же самое молитвы молился. Столько же времени молился, но это делал тайно. Один на один прорвался перед Богом, прорвался в молитве, в тайне, в единении, он прорвался с Богом. Он дождался Бога внутри комнаты, когда никто его не видит. Вот он, Бог говорит ему, о нем Бог говорит в 6 стихе. Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. Не может быть, чтобы человек прорвался в тайное место с Богом молитвы. Один с Богом прорвался, дождался Бога, чтобы не была явная манифестация успеха. Не может быть. Бог — это Бог, который явно не дает тем, но Он дает только тем, которые тайно прорвались, которые дождались Бога в тайной комнате. Он говорит, Он не просто воздаст им, Он говорит, Он не просто даст им то, что они просят, успех или что, Он даст им явно. То есть Бог тебя не может призвать к служению, что ты призван в служение Богом. Призван, чтобы выполнять определенные задания Богом. И чтобы Он тебя не дал успех. Если ты делаешь это правильно, как Он просит делать. И Он говорит, одно из тех людей, которые получат явную манифестацию их успеха. Это те, которые выучили ошибку Саула, исправили это в своей жизни, научились уединиться со мной заниматься прежде всего. А это те, которые убедились в том, что тайное место, они дождались Самуила своего. Они дождали Бога, Его манифестация, Его явление, Его откровение. Только после того они выходят, чтобы делать служение. Вот этим я им дам не только какой-то успех, какой-то ответ, я им дам явное. Это значит успех, который люди, каждый будет смотреть и говорить, да, у него успех есть служение. То есть, ну явное. То есть не только ты будешь себя успокаиваться внутри, что, ну я все равно, ну успешный, только никто не знает. Явное это значит, что другие увидят, что этот человек действительно Бог благослови его. Этот человек прорвался с Богом. Этот человек, Бог услышал его, Бог с ним. Если ты говоришь, ты прорвался с Богом, и люди говорят, что я не хочу быть такой, Бог, они не видят руку Божью в твою жизнь, ты не прорвался еще. Вот это урок, который Господь учит нас в этой первой книге Царств. Давайте откроем еще раз. Вернемся туда, откуда мы начали. Первая книга Царств, 13 глава. Первая причина, почему мы не дожидаемся Бога. Первая причина, почему Саул не мог дождаться Самуила. Это потому, что внешнее было давление. Давление внешнее. Но филистимляне нападали. Вы помните, это понятно, да? Филистимляне напали на Израиля, и люди начали возмущаться и так далее. Он лидер. Большинство из этих давления на него. Он не мог даже он должен что-то придумывать. На служение постоянно на нас будет претендовать разные давления внешние. На наше время
который должны быть один на один с Богом, буду претендовать. Разные внешние проблемы, разные внешние атаки. Твой выбор. Чем ты будешь заниматься? С Богом будешь заниматься в тайной комнате или делами, проблемами, возникающими. Это самая главная причина, друзья, почему люди терпят служение, терпят поражение в служениях сегодня. Представьте себе, это издевательство над Богом, что вы признаны Богом. Бог говорил, построим мне там церковь, в этом селе, в этом городе, прославь мое имя в том городе, в той стране. И ты приехал, и ты даже не мог собрать 10 человек. И ты закрываешь церковь, уходишь в поражение. Это позор Богу. Бог тебя не призвал к поражению. Бог нас призвал к тому, чтобы иметь успех. Точно таким же образом, как Он призвал Саула иметь успех. Но Саул не мог иметь успех, не потому что Бог виноват, или Бог не хотел ему дать, но потому что Саул не научился самое главное. И это наша проблема сегодня. И проблема пасторей везде. Это проблема пасторей в Америке, в Европе. Мы бежим повсюду решать все другие проблемы. Только не решать, не заниматься самым главным, чтобы уединиться с Ним. Быть только с Ним. Прорваться с Ним в тайной комнате. И пока я не уверен, я не получу от Него, что да, есть ответ, я могу теперь войти и начинать дело внешнее дело. Вторая причина, почему мы часто не можем прорваться. Мы не можем иметь время уединиться с Богом, дождать Бога. Почему мы не дожидаем? Почему Саул не мог дождаться этого Самуила? Мы видим в 7 стихе. А некоторые из евреев переправились за Иордан, страну Гадову и Галаадскую. Саул же находился еще в Галгале, и весь народ, бывший с ним, находился с ним. Не, это еще другое. Мы дойдем, находился в страхе. Да? Извините. Бывший с ним находился в страхе. Теперь напишите себе, вторая причина, почему Саул, или почему мы часто не находим время, чтобы уединиться с Богом, чтобы дождать Бога. Самый главный урок здесь – это то, что лидеры Божьи должны дождать прихода Его, присутствия Его, прежде чем делать Его работу, прежде чем решать проблемы. Но проблема здесь, второй стих, в том, что люди, которые были с Ним, были первая группа, люди убежали от Него, потому что внешнее давление, а тут люди, которые остались с Ним, были с Ним, это уже не внешнее, но они были настолько наполнены страхом, что он не побежал Богу, он сам, молодец, что он стоял, но он стоял с людьми, которые были наполнены страхом. Это проблема и давление и страхи людей, проблемы людей, переживания людей, внутренние проблемы. Проблемы внутренности церкви. То есть проблемы прихожан, проблемы внутри церкви, вопросы внутри церкви, вопросы людей, которые тебе помогают, лидеры твои, очень занимаются твоим помощником, твоей семьи, которые идут на них. Ты думаешь, что как лидер ты должен отзываться, ты должен что-то делать об этом, ты должен помочь им, ты должен приложить свою руку, ты должен показать себя добрым пастором. И попытки успокаивать и держать в контроле спокойствие в мире, тишине, все, которые вокруг тебя, чтобы все было чинно и хорошо. Вот эта попытка лишит и лишает нас чаще всего времени, которое мы должны были просто провести с Богом, ожидая Его пришествия. Его зашествие, Его помазание на нас. И я вижу это в своей жизни постоянно, как пастор. Каждый месяц у меня такой принцип. Я должен брать неделю отпуска. Не отпуск, а уединение с Богом.
на 4 недели есть месяц. Неделя из них я должен оставить семью, детей, церковь, все, офис. Я должен только быть с Богом. Что ты хочешь мне сказать еще? Что ты говоришь, Господь? Что ты говоришь, Господь? Что ты хочешь, чтобы я делал? Какое следующее направление для церкви? О, скажи мне что-нибудь. Что ты хочешь? Где проблемы, которые мы не видим? Что ты хочешь мне сказать? Я молюсь. С утра до вечера. Я не возвращаю домой, пока я не получаю что-то. Иногда это 3 дня, иногда 4 дня, иногда 5, иногда 6, иногда 7. Но когда я получаю что-то, я дождался его. Все, я знаю, что я дождался его. Я возвращаюсь домой. И тогда я даже не прихожу в церковь, в офис. Офис я хожу раз в неделю в месяц. Я даже не бегаю, не делаю эти внешние, то, что Саул пытался делать. Успокоить людей, держать людей, лишить их от страха, решить их проблему, чтобы было тише. Нет, я это делаю, когда я перед Богом там. Пока я перед Ним там, говорю, Он приходит и сам улаживает все. Поэтому я постоянно провожу эти конференции, как быть пастором без слез. Вообще я не плачу никогда по свои проблемы или переживаю. Для меня быть пастором это то же самое, что ходить в ресторан. Это самое легкое занятие. Вот благодаря этому. И это урок, который Господь хотел преподнести нам, как лидерам. Приоритет наш, как лидеры, это не проблемы все решат. Внешние проблемы, они будут. Но когда внешние проблемы приходят, они должны толкать нас в Его присутствие, дожидать Его. Внутренние проблемы с нашими людьми, всегда будут. 20 тысяч человек, это минимум те, которые считают себя членами нашей церкви в Киеве. А 200 тысяч считают меня их пастором, а те они не ходят в церковь, сидят по домам. Но видят меня по улице, или где-то говорят, здравствуйте, пастор. А по Украине, вы знаете, сколько у нас? Около 200 церквей по бывшему СССР. Около 200. Вы думаете, что у них нет проблем? Но я позволяю эти проблемы загонять меня в Его присутствие. Не загонять меня к этим проблемам. А вы знаете, что эти проблемы говорят? Они зовут, займись мной. Попали в психиатрическую, сестричка попала в психиатрическую больницу. Пастор, надо приехать Павлова в больницу. Какая-то сестра, лидер добавочной группы, была, значит, займись мной. А потом лидер, у меня ребенок родился, пастор, это мой лидер. Надо побежать в больницу, займись мной. Каждая проблема вот так возникает. Займись мной. Но мудрые лидеры Божьи, они знают приоритет. Я должен Саул, я Божий царь, я должен дождаться Самуила. Пока Самуил не придет, я никто. Пока присутствие Бога не придет, пока слово от Него не придет, пока Бог не зайдет, даже если я побежал, что толку, когда у меня не будет решения все равно. И вот так лидеры Божьи бегут по проблемам. Без ответа. И они уходят пустыми руками, и они сломают свою судьбу, свою жизнь, и помогают сломать судьбу других. И они еще пытаются что-то решить, утешить. Вот это вторая проблема. Проблема попытка решить страх людей, проблемы успокоивать людей, принести людей мир, заниматься проблемами людьми. Третья причина, почему лидеры Божьи не дожидают Бога. Третья причина, почему часто лидеры Божьи, Саул не мог дождаться Самуила. Мы не можем дождаться присутствия Божьего. Прорваться мы видим в 8 стихе. 8 стих. Посмотрите, здесь написано. И ждал он 7 дней до срока, назначенного Самуилом. А Самуил не приходил в Галгал. И стал народ разбегаться от него. Это проблема для пасторов и лидеров. Это всегда проблема. Они видят, что они теряют людей.
стал народ разбегаться от него. И мы начинаем искать способы, как применить какие-то методы, тактики разные. Мы начинаем искать применение внешнее, чтобы удержать людей. Вот, напишите себе. Причина вторая, почему, там и третья, почему лидеры Божьи не могут ожидать присутствия Бога, не могут прорваться в молитве, не могут дожидать Его присутствия. Это потому, что они переживают боятся оставить людей безхозно. Боятся, чтобы люди без смотра. Они боятся без присмотра. Они думают, что если меня там не будет, проблема будет. Да, что все развалится. Я должен быть. Как это меня не будет целую неделю? Я ни в воскресенье не приду, ни на лидерский понедельник не приду, ни на домашней группе не приду, ни на молитву не приду. Все будет. Ни первое воскресенье, ни второго меня не будет. Когда лидеры и пастыря переживают и боятся оставить людей, отлучаться от людей, у них проблема. Они поэтому остаются с людьми вместо того, чтобы остаться с Богом. Поэтому они не могут дождаться Бога. Следующая причина. Четвертая, да, получается? Четвертая причина – это попытка удержать людей при себе. Это попытка удержать людей при себе, когда люди начинают уходить от нас, или люди не растут, или люди новые не приходят к нам, мы начинаем стараться их удерживать. А когда ты пытаешься уже людей удержать, так тебе уже нельзя уйти от них, потому что ты хочешь угодить их, тебе хочется их угождать, тебе хочется показывать твоим лидерам, что ты добрый пастор, что ты хороший, чтобы они тебя видели, что хороший пастор. Ты начинаешь угождать, улыбаться лично, что-то, приходить к людям и попытаться решать все детали и проблемы, каждый дело разбираться, чтобы тебе подумали о тебе, что ты добрый пастор. Вот. Именно страх потери людей, попытка удержать людей в церкви часто всего уводит нас от присутствия Бога. Так что мы не дожидаем Бога. Мы не можем дождать Бога. Мы не можем вместо того, чтобы мы оставили людей. Если они хотят уйти, пускай они уйдут. Но пойти перед Богом, провести с Ним время, пока ты не получишь слово от Него. Считать это своим приоритетом. Но мы хотим больше заниматься проблемами людей, решать эти проблемы. Мы хотим удержать их, чтобы они не убежали. И из-за этого, а когда у тебя такая проблема, 100% тебя никогда уйти уединиться на неделю. Или на 2 недели. Никогда, потому что вдруг разбегутся все. Вдруг никто не останется, когда я приду. А что будет там? Вдруг проблема какая-то. Тем более, что ты уйдешь один день, одну неделю. Вернешься, уже два человека дentro в церкви. Два лидера уже бунтовали. А потом, зачем я ушел, если бы я был здесь, ничего не было. Ложь. Вот. Люди начали разбегаться от Саула. И он думал, что, тогда мне надо что-то предпринимать. И он быстренько принес жертву. То есть давление это, чтобы не потерять людей, толкало его на поспешное действие. И он не мог дождаться Бога. Вот почему многие из нас мы не можем дождаться Бога. Давление, которое приходит, когда люди уходят, давят на нас, чтобы что-то делать. И поэтому прессинг, делать что-то постоянно, уводит нас от того, чтобы просто быть перед Богом, уединиться перед Ним и ждать от Него. Кто-нибудь слушает меня? И последний, в этом именно причин, почему люди не могут дожидаться от Господа. В этом же 8 стихе написано: «И ждал он 7 дней до срока, назначенного Самуилом». Он ждал 7 дней. Напишите это себе. Это причина здесь, это опасность, когда человек послушен наполовину. Послушание наполовину.
half obedience, obedience, 50% obedience, not 100% obedience, not absolute obedience. Half obedience is dangerous. Half truth is dangerous. So Jesam, Polovino paslushane. Da apasnos palavinshitava paslushane. Votak, говоря по-русски. Опасность половинчатого послушания. Значит, я знал, что нужно уединиться с Богом. Я знал, что нужно прорваться перед Богом. Я знал, что нужно молиться, но мы это делаем нерегулярно. Допустим, я это могу делать, когда мне уже приперло. Ну, взял пост на 7 дней. А потом все пошло чуть-чуть хорошо, и все забил. А потом себе поехал, опять живу свою жизнь, как напитанный корова. Накормленный, да? Говорят, накормленный лучше. Напитанный тоже хуже, да? А потом, я вспоминаю, хорошо, я буду поститься 2 раза в неделю. Ну, 1 раз в неделю. И мы это делаем, мы привержены религию. Но это половина считает не послушание. Но видите, что Саул здесь тоже ждал от Господа. Он даже 7 дней ждал, но он не дождался. Видите, где проблема? Послушался на 90%, но не на 100%. День, когда он перестал ждать, тот день пришел. Самуил. День счастья, когда мы оставляем это дело. То, что я понял одно, что если я имею дело с Богом, я буду это дело стабильно. Вот, если я буду молиться каждый день по 2 часа, я не буду молиться сегодня 2 часа, а потом еще я забил, ну, завтра 30 минут, послезавтра 1,5 часа, послезавтра 15 минут, послезавтра еще опять 2 часа. Я понял, что с Богом надо быть стабильным. Если я хочу молиться каждый день по 15 минут, лучше молиться каждый день по 15. Будь стабильным, будь консистент. Будь, как это по-русски лучше, будь постоянным. Будь постоянным. Занимайся постоянством с Богом, не играйся с Богом. Поэтому я, допустим, хочу уединиться, я не уединяюсь в этом месяце, а потом, просто месяц не успел Господь, но я в следующем попытаюсь, а потом в следующем тоже, кто-то заболел, мама померла, что-то, не успел Господь, вот значит следующий опять сделал, а потом сделал уединился, а потом что-то... Но когда вы делаете постоянно, когда вы имеете постоянство с Богом, я, допустим, каждый месяц я должен быть с Богом. Что бы ни было, я умираю, мама умирает, жена умирает, ребенок умирает, моя жена не умирает, церковь что-то было, гости есть, гости нет, конференция, не конференция, я должен. Бог есть мой приоритет. Что бы ни было, приглашение, приезжай туда. Я должен быть с Богом сначала. Это мой приоритет. Я должен быть с Богом. Если я не буду с Ним, мне ничего не нужно. Ничего не нужно. Ни церковь не нужно до завтра. Ни семья до послезавтра. Бог есть мой первый приоритет. Бог меня благословил хорошей женой. Она это знает. Она даже мне, если я чуть-чуть меньше молился в тот день, или я в какой-то месяц не ухожу к Богу, она, знаешь, она мне уже вытолкает из дома. Иди. Она знает, что тем дольше я остаюсь, тем у нее неприятности больше появляется. Плод начинает больше манифестировать. Манифестацию устроит. Парады устроит. Поэтому она знает, что она всегда мне говорит, слушай, когда ты приходишь от Бога, ты всегда как ангел какой-то. Она любит, когда Бог как ангел.
Она говорит, ты приходишь такой другой какой-то. Нельзя записать, ты другой какой-то. Поэтому лучше побольше туда пропади. Зато когда ты вернешься, станет как Богом. Это лучше, друзья. Поэтому если вы хотите заниматься с Богом, если вы хотите быть серьезным и быть успешным с Богом, есть он ваш приоритет. Знаете, как это случилось в Корее? Я был в Корее в августе. И я слышу, там есть по всей церкви. Неважно, это протестантские церкви, баптистские церкви, православные церкви. Все церкви имеют свои горы, куда они уходят уединиться с Богом. Каждую неделю, каждый месяц, разное время. Кто хочет, когда. Так? Они то есть члены церкви, даже не только пастора. Все уходят, строят маленький палатку какой-то, или домик по горам. Вы читали книгу Йонгишо, да? Оказывается, не только церковь Йонгишо. Оказывается, даже не он начал. Вот как это все началось. Когда в 1953 году даже не было 1% христиан в Корее. Все была буддийская страна. Полностью буддизм. Но один человек, он был как бы баптистский, пресвитерианский пастор. Не крещен Духом Святым, ничего не знает про это. Но он даже не был пастором, он был диаконом. Но он был такой ревностным, он отел пробуждение в их стране. Он просто бизнесменом и диаконом церкви. И вы знаете, что он сделал? Он начал уходить практиковать это каждый месяц на гору молиться несколько дней. А потом он построил там домик, чтобы никто не мешал. Не домик, где живут, только это как пещеры какой-то. Сделал. И начал уходить. А потом Бог начал двигаться в его жизнь. Он оставил бизнес, стал пастором. И его церковь начала расти. И он начал рассказывать своим лидерам, своим членам, чтобы они делали то же самое. Это как, церковь такая пресвитерианская. Я даже не знаю, не все они даже возрождены. Некоторые из них даже не возрождены. Но он возрожден был. Он был, как баптистская церковь. И все его члены люди начали делать такие выезды. А потом каждый начал делать по-своему. Несколько дней с Богом на горе. На сегодняшний день 90% христиан Кореи это делают. По свидетельству одного человека. 50 лет спустя, каждый четвертый кореец верующий. Буддизм пропал. Исчез. Потому что вся страна начала просто искать лицо Бога. Экономика взорвалась от нищеты, когда ничего не было. И тогда, когда я был в Корее, я так благодарен, что я поехал в Корею. Бог мне сказал, Сандей, то, что ты делаешь на Украине, я тебе научил, чтобы уединиться со мной каждый месяц. Я хочу, чтобы ты передал это не только всем твоим членам, расскажи моим пасторам на Украине. И после, когда ты придешь домой, и по своим пасторским собраниям, я хочу, чтобы по всей стране, чтобы это стало норма. И когда все начнут искать мое лицо, может быть, у нас нет горы, но у нас есть квартиры. У нас есть дачи. Когда все начнут искать Бога, вы увидите, что я способен делать то, что я делал в Корее, в любой стране мира. Прихожане, научите ваши прихожане искать лицо Бога. Проблема, которая у меня есть, я учу мои пасторы, но они такие непостоянные. Иногда они напоминают мне Иисуса, когда он говорит, что неужели вы не можете сейчас терпеть, ждать, бодрствовать. Любят все заниматься проблемами людей. Я уже даже им сказал, что это приказ. Все вы должны искать Бога. Раз в месяц, хотя бы несколько дней. Все равно, надо консультацию здесь. Правда? Проблема. Я говорю, мне не нужны ваши консультации до завтра. Уходите сюда офиса. Мне не нужны, чтобы вы занимались проблемами администрации офиса. Мне не нужны. Уходите к Богу. Ты тоже. Все вы такие. Только толпа иногда бывает более сдержаны в этом направлении. Может быть, другие и Наташа Потапаева.
Богу все равно, сколько времени ты занимаешься проблемами людей, помогаешь людей. Не это важно. Сколько бы ты ни вложился, все равно толку не будет, пока он не придет. Давайте начнем понять, что самое главное, чтобы он пришел. Не только я вложусь, но самое главное, чтобы он вложился. Потому что те, в кого вы больше всего ложитесь, они потом предают вас больше всего. Вместо того, чтобы в него вложиться. Я же старший пастор здесь. Я не прихожу. Я забиваю за церковь вообще, что у меня церковь есть, когда я только Бог. А потом он начинает мне говорить. Все, что есть в церкви, я все знаю заранее. Что будет, я все знаю. Сейчас я знаю, что будет, как мне эту церковь строить последующие 15, не только даже церковь, мою жизнь последующие 15 лет или 20 лет. Я четко вижу все то, что будет. Я знаю, что будет, с чем ребенок мой будет заниматься в 20 лет. До его жизни, ему сейчас 3 года. Его жизнь я уже знаю до 20 лет. Девушки тоже, я уже знаю ее жизнь до 25 лет. Ребенок у нас еще нету другой, еще будет. Я уже знаю, когда будет родиться. Как его звать. Какой он будет, мальчик или девушка. И чем он будет заниматься через 20 лет. Это все приходит, пока я там с ним один на один. Вы знаете больше всего. Это самое главное в этом служении. Если мы служим ему, лучше на него зависит, от него зависит. Это мой приоритет. Даже последний раз моя жена говорит, нет, давай чемодан вместе, мы поедем вместе туда. И мы вместе были вместе. Только на 4-й день мне стало жалко, что она такая худая. Я говорю, домой, я останусь сам. Иди домой. Я, конечно, не сказал ей, что чтобы больше не похудела, но я говорю, чтобы ребенку побить. С ребенком побить. Вот проблема Саула здесь была именно в этом. Мы, как пастыря, как Божьи лидеры, если мы не поймем, если мы не поставим наши приоритеты правильно, если мы не поймем де приоритет, если мы не поставим это как приоритет, тайная комната ничего не будет. Вы будете учиться у всех, какие приемы, чтобы церковь большая была, какие приемы направо налево. И никакие приемы нету против неудач, получается. Против Бога приема нет, да? О, правильно. Только у него все приемы. Только к нему иди. Я обычно не люблю так говорить. Потому что люди начинают думать, что он говорит о себе, что он хвастается или что. Но, поверьте, это только если бы я не был в Корее, я бы вам всем не рассказал. Но Бог говорит, что потому что один не был эгоист. А оказывается, Бог даже меня осудил в эгоизме. Что вот это была твоя тайна, а я ищу, чтобы это не была твоя тайна. Я ищу, чтобы это было достояние всего моего народа. Кто хочет, кто имеет ухо из них, послушай. И дело моего царства будет просветаться по всей земле. Вот почему я это рассказываю, как личный пример. Поэтому у нас в этой церкви никогда не был ни бунта. Никто, никогда у меня помощник какой-то не стал говорить, что я ухожу из церкви, я начну свою церковь или что-нибудь. Или я разделил церковь, значит, я побежал или убежал, или домашняя группа, или что-то коллективы. Чтобы сделали конфликт, все, разделили, все. Никогда. Потому что я не хочу, мне все равно. Кто хочет, пускай делает. Но я-то знаю, что я с Богом в порядке. О, пускай он полюшит. Я-то знаю, откуда тот человек полюшит. Я-то с ним в порядке. Ты попробуй. Он с тобой расчетом будет. Поэтому я даже за это не думаю. Даже не переживаю за это. Я знаю, что я переживаю за него. Я думаю за него. Он уже обо всем беспокоится. Даже когда какие-то проблемы такие будут, он уже раньше мне говорит. Я предупреждаю. Или через других говорит. Или разные способы.
ошибка Саула вот в это. Не просто, что он не слушался Богу и так далее. Не. Вот в этом он не слушался Бога. Он не дождался Бога. Многие из нас, мы пытаемся делать служение. Мы ожидаем успех. Мы думаем, что у нас будет успех. Мы думаем, что город покорится нам и так далее. Без предварительного условия, подготовки. Мы поэтому мучаемся. А потом мы думаем, Бог жалеет нас, ну вот чуть-чуть. Как жалеть тебя, когда ты сам, ну, не пойму. Короче, сам себя не жалеешь. Ну, если бы ты жалел себя по-настоящему, ты бы побежал к нему. Вот оттуда милость только приходит. Оттуда только слава приходит. Оттуда только благодать приходит. Когда ты с ним один на один, в тайной комнате. И когда он высвободит эту славу на твою жизнь, она будет явна для всех. Если этого не хватит и не будет в жизни людей, вот 9 стих, посмотрите. Когда этого нету, приоритета этого нету в жизни нашей, чтобы ожидать Бога, взыскать Бога. 9 стих. И сказал Саул, приведите ко мне, что назначено для жертвы, всесожжения, и для жертвы мирной. И он вознес всесожжение. Что он сделал? Все. Потому что он не дождался, да? Всякий раз, когда Божьи лидеры не дожидают Бога в тайной комнате, когда Божьи лидеры не прорвались в духе, они всегда, плод всегда будет искать замену. Дьявол всегда будет искать, когда нету достаточно Божьего откровения, Божьего прорыва, Божьего направления, дьявол всегда будет тебе дать альтернативу. И вы знаете, какая эта альтернатива будет? Плоскую замену. Потому что он не дождался Самуила. Самуила нет. И знаете, что он сделал? Он заменил Самуила. Так часто с нами сейчас бывает. Бога нет, действие, проявление Бога нет в нашей церкви. И мы заменяем проявление Бога самим себе, своим проявлением, своей организационной способности, своей заменой себя, плоской заменой. То есть он, Саул, взял святой, сам сделал жертву, сам принес жертву, вместе Бога. То же самое мы делаем. Служение вообще Иисусу, это должно быть дело не наше. Он говорит, что обремененные придите ко мне. Дайте мне ваше бремя. Мы несем бремя служения вместо того, чтобы позволили Богу нести бремя служения. Вы не поняли? Это то же самое, что Саул делал. Мы несем бремя служения, когда он говорит, что обремененный, он же призвал нас, чтобы наоборот от нас бремя собрать. Наоборот от нас освободить от иго. И говорит где-то в Иеремии, что не скажите больше, что бремя Божье, Господне на меня. Он говорит, нет, не надо сказать так. Бремя, я собираю бремя от вас, наоборот. Я вас не бременю. Помните Матфея 11? Да? 28 по 29 по 30 стихи. Он говорит, что вы придите ко мне обремененные. Он собирает. А мы теперь начали говорить ему, о Боже, посмотри, как мне тяжело. Это я твое служение так занимаюсь. Это твое бремя своего народа меня мучит. Когда Бога нет, когда Самуила нет, тогда Саул начинает нести бремя жертвы, приношения. Потому что Бог еще не пришел. Когда Бог приходит в полноте, служение будет естественное. Служение будет благословение. Служение будет благословение, наслаждение, а не проклятие. Когда он сам несет своей благодатью, ты просто под благодатью. Ты будет трудности,
Потому что вы знаете, вы члены нашей церкви. Вы знаете, что у меня в этой стране была трудность, как, наверное, у всех пасторов Украины все вместе собрать. У меня столько трудностей в этой стране было, как ни у кого. Или я лгу, нет? Только это причем того, что вы не знаете даже 1% еще то, что я прошел. То, что вы знаете, это максимум 1%. Если бы вы еще знали некоторые закулисные дела, вот депутат здесь сидит. Но несмотря на это, посмотрите у наших членов церкви. Я всегда радостный, я всегда прыгающий, я всегда счастлив. Почему? Не я нешу бремя. Он, его невидимая рука всегда там. Его благодать всегда довольна. Несмотря на все трудности, которые Павел прошел, он всегда говорит, его благодать довольна для меня. Он не чувствовал. Он бы прошел это еще миллион раз. Его благодать довольна для меня. Но мы еще даже не прошли 1%. Мы говорим, вот тяжело твое бремя за твое служение, не мучайся. Я уже посидел, Господь, благодаря бремени твое служение. Иеремия 23:28. Есть там? Иеремия 23:38. Считайте, есть там? А если вы еще будете говорить бремя от Господа, то так говорит Господь. За то, что вы говорите слово сие, бремя от Господа, тогда, когда я послал сказать вам, не говорите бремя от Господа. Все. Наоборот. Не плакаться, Бог тебе призвал это самое. Наоборот, чтобы снять бремя от людей твоего города, твоей страны. Чтобы сказать им, что все обремененные, придите к нам. А когда ты сам обремененный, кого тебе пригласить? Да? Даже если ты пригласишь, что ты им скажешь? Нагрузишь им такими же это самое. Как бы мне тяжело не было. Как бы мне не тяжело не было. Когда мне тяжелее всего, я всегда жду время моего уединения. Я говорю, Боже мой, дай, чтобы поскорее я мог вырваться. Как только что я попадаю туда, тем дольше ты в его присутствии, тем меньше ты чувствуешь всякой тяжести. Ты даже все пропадает. Он берет это на себя, он собирает. Я прихожу иногда, я думаю, что я умру. Как только что я уединяюсь, я прихожу туда, я думаю, я все подавлен. Но и когда я выхожу оттуда, такое впечатление, что все снято, собрал кто-то. Я возвращаю, как будто я самый вообще беззаботный, беспроблемный человек на свете. Алло! Иеремия, откройте со мной. Когда этого нет, мы будем служить Господу по плоти. Мы будем искать Бога в плоти. Иеремия, откройте, пожалуйста. 5 глава. Это другое место, помимо бремени. Мы будем, Бог не хочет, чтобы мы служили Ему по плоти, нашей способности. Помните Самуил, Саул? Он не дождал Самуила, и что он сделал? Сам от себя, от плоти служил Господа. А это уже серьезная проблема с Богом. Бог не хочет, чтобы мы своей силой, своими способностями строили Ему церковь. Ему не нужна такая церковь. Скажи своему соседу, Богу не нужна церковь, которая построена человеческой силой. Человеческой силой. Богу не нужна такая церковь. Иеремия 5, 30-31 стихи. 30-31 стихи. 30-31 стихи. Здесь написано, изумительное и ужасное совершается в всей земле. Пророки пророчествуют ложь, и священники, Виктор, тебе как раз это надо слышать, и священники господствуют при посредстве их. Плохой перевод здесь. Здесь на английском, здесь имеется в виду, что священники приносят священство, совершают священство собственными усилиями.
Вот так. Собственным, у тебя есть на английском там Библия? Дай мне сюда посмотреть. Или по-украински, как там написано. И народ мой любит это. Что же вы будете делать после всего этого? Apostle, that is one of the things I saw in America. That many people have replaced the efforts of the Lord, God himself, building the church by human efforts. The priests have turned the ministry to ordinary activities, industry, ministry, like enterprises, like corporation kind of building, and the people love it. So it has become normal in America. That is one of the things that really pushed me away from that society. I didn't want to have anything to do with that. People just doing with professional music, just like you were saying, professional singers, just in a natural suit that я чувствую, не то, я знаю это, я лучше не буду иметь ни аппаратуры, я лучше не буду иметь певцев, ни профессиональных, но чтобы, когда мы приходим сюда, мы можем сказать, что Бог в этом доме есть. Чтобы Бог в этом доме был, чтобы Бог в этом доме был. И для этого лидеры Божьи должны научиться оставлять его, чтобы прибиться с ним наедине, прорываться, пока он не проявится, и пока он тебя не опустит с благословением. Как Яков говорит, я не уйду с твоего присутствия, я не отпущу тебя, пока ты не благословишь. И подумайте, что Бог сделал? Он благословил. И он его превратил из обманщика и лжеца в отцов народов, князья Господня. Макабобобороя. Даже многие из вас, которые здесь в этом зале, вы стараетесь, но вы такие пассивные, вы такие непосредственные, вы такие непостоянные. Такие непостоянные, что даже Бог не знает, что с вами делать. Он не знает, как помочь вам, потому что вы даже элементарные условия не выполнили. Когда я начал делать уединение с Богом один на один, две вещи произошло со мной. 96-й год я начал это делать, или 95-й год. Я начал делать каждый месяц, минимум 3 дня, 5 дней уединялся с Богом, один на один. По 18 часов молился, по 10, по 12, по 16. Читал слово, искали собой. Год спустя после того, 96-й, у меня такие проблемы начались. Тогда все ад. Тогда весь ад как будто отпустился на нашу церковь. Все стали нас ненавидеть. Короче, вот так пошло сначала. Но я продолжал. Потом через год, когда я, еще 2 года, наша церковь выросла от 3000, от 1,5 тысячи, выросла до 5000. Следующие 3 года после того, 4 года, наша церковь 7000 сейчас, 8 будет. За это промежуток времени выросла до 17 тысяч, сейчас около 20 тысяч. Я ничего не делаю, абсолютно. Ничего не делаю. Ну, вы знаете. Бог делает. Я делаю то, что он мне говорит. Но когда я что-то делаю, 10. Я работоголик вообще-то. Трудоголик, да? Я работаю, но когда не делаю, я с Богом, я могу работать только 2 дня. Но это будет то, что люди делают полгода, 2 года, за 2 дня, через сверхъестественное разумение. Точку, па. И я всегда счастлив. Йоу! Да. И вообще-то я понял, что тем больше человек поднимается в Боге, тем больше дьявол гонится за него, хочет добить его.
И у меня то же самое. Если бы не эта практика, дьявол бы меня добил не только 100 раз, 1000 уже плюс 1. Дьявол бы меня уже так раз, он бы уже меня такие кусочки сделать, что Sunday бы уже стали историей. Поэтому откройте, пожалуйста, Марка. 14 глава. Евангелие от Матфея, от Марка. 14 глава, 37 по 39 стихи. Возвращайся и находит их спящими. Это напоминает мне о себе. Я думаю, а вас тоже. Мы все спим порой иногда. Находит их спящими и говорит Петру: Симон, ты спишь? Ты думаешь, почему не получается? Почему ты на самом деле спишь? Друзья, так и есть. Многие из нас, бегаем туда-сюда, туда-сюда бегаем. Но духовно-то Бог на нас видит как спящий. Это самое интересное. Ну, ты не спишь. Не бодрствуешь. Потому что для Бога спит это не значит физически ложиться на постель. Значит, ты не делаешь то, чем надо. Порой мы с вами только спим, и все. Но слава Богу, что Бог иногда милует. И говорит Петру: Симон, ты спишь? Спросил своего соседа. Таня, ты спишь или кого-то там скажете? Скажи кому-то. Скажи, уже просыпаюсь. Скажи кому-то, я уже просыпаюсь. Да, но ничего, бывает. Симон, ты спишь? Не мог ты бодрствовать один час? Не мог ли ты бодрствовать один час? Это то, что Бог иногда еще спрашивает у своих служителей. Не можете найти время для меня? А? Побольше времени для меня? Ну не можете. Это Бог упрашивает нас. А порой мы думаем, что это мы упрашиваем его успех. А он наоборот упрашивает, чтобы мы могли найти для него время, чтобы он мог сделать нас успешными в наших делах. Во всем деле. Это же не ради него. Это ради Петра, он говорит. И когда Господь говорит Саулу ждать, это не ради Самуила, это ради него самого. Теперь, какие благословения там есть? Ну, 38 раньше, давайте. Бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. И дух бодр, плоть немощна. И опять отошел, молился, сказав то же слово. Напишите себе, какие благословения там есть, когда мы можем бодрствовать и ждать перед Богом. Какие там благословения есть? Во-первых, напишите. Он говорит, бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Искушение окружает всех нас. Но когда мы ожидаем Бога, когда мы бодрствуем перед Ним, когда мы молимся, постимся и ожидаем просто, чтобы Он пришел, Он помогает нам одолевать искушение. Слушай, я до сих пор не могу найти тайны, как не переживать искушение. Иисус сам даже не мог найти. И никому из нас не гарантировано, что не будет искушения больше в жизни. У меня постоянное искушение. Я не отрицаю это. Я постоянно прохожу. И это норма. Это нормально. Быть искушаемым. Мы все будем искушаемы до неба. Но Бог говорит, если мы будем бодрствовать, мы не будем жертвовать искушение. Мы будем проходить через искушение. Он говорит, чтобы не упасть в искушение. Значит, это дело спасает от этого дела. И поэтому я и вам сказал, что если бы не это, дьявол бы меня уже в кусочки. Даже куски бы вы уже не нашли. Потому что искушение масса. Я молодой человек.
когда я был в Америке, кто-то говорит, что ты пастор, ты самый молодой, успешный пастор по всему миру, который мы знаем. Нет другого пастора, который бы имел столько людей, сколько ты имеешь, сколько церквей, сколько ты имеешь. И это самое, и ему было бы 33-34 года. Нет такого. Кто бы имел 15 тысяч человек, и бы имел бы 100 церквей или больше, и бы лидером, и так молодой. Если не быть Богом, крыша может поехать. Ты можешь опустить твою голову и стать гордым. Но когда ты перед Ним постоянно, Он тебя сохраняет, направляет, сберегает и спасает. Я молодой человек. Я думаю, что моя жена самая красивая в мире. Нету. Но я даже себя не представляю, допустим, возможным с кем-нибудь переспать, кроме моей жены. То есть, не получается. То есть, я не представляю. Потому что она, у нее фигура, у нее красота, у нее... То есть, для меня даже не получается. Но однако, я молодой человек. У меня в церкви масса красивых женщин. Посмотрите на них. Каждый день я их вижу, я любуюсь, я любуюсь их, я любуюсь ими на самом деле. Но вы знаете, какой бы я ни был сильным, если не Бог, который с нами, нас уже не было бы. Меня уже не было бы. Но когда я уединяюсь так с Богом, не потому что я такой-то сильный, или у меня красивая жена. Это ничего из этого не спасает. Только когда ты с Богом. В тайной комнате ты укрепляешься. И когда искушение приходит, Он тебя проводит. Это номер 2. Укрепление немощи. 3. То есть, это второй, который я дал вам, это написано, что плоть немощна. То есть, победа над плотью. Это плоть. У всех нас есть плоть. Куда ни крути. Но твое время с Богом дает тебе победу над плотью. Первое – это победа над искушением. Второе – это победа над плотью. Следующее. Евангелие от Луки. 4 глава. 4 глава Евангелия от Луки. 1 стих. Иисус считал это своим приоритетом уединиться с Богом. И вы видели, что Он это делал. И учил своим ученикам, Марка, который мы только что читали. Он уходил, молился. И приходит, спрашивает у своих учеников, что же самое делает. То есть Он не только практиковал это, слушайте сюда. То, что Бог учил нас в Ветхом Завете через Саула, это то, с чем Саул не справился. Он не умел дожидать Бога. Так? Но в Новом Завете Бог предоставил нам второго Адама, который исправлял все ошибки первого Адама и все ошибки Божьих лидеров Ветхого Завета. И в том смысле эту ошибку Саула, который не мог дожидать Бога на уединенном месте. Иисус это исправил. Он стал примером отличного и успешного лидера, который делал как надо. Поэтому Он всегда уходил, Иисус уединялся. Вот здесь, допустим, от Луки, который мы читаем, 4 глава, 1 стих, Он пошел на 40 дней. Зачем ему надо? Ну прикинь, это же Иисус. Он же Сын Божий, ну вроде вторая личность Божества. Ну что ему еще это самое надо там? Зачем ему напаститься? Ты это еще не Иисус? Никто вроде меня не слышали. Я говорю, ты это еще не Иисус? Чего ты тогда отказываешься пастись? Чего ты тогда отказываешься уединиться? Потому что Божьи лидеры должны делать так. Потому что мы не можем делать Божью работу без Божьей силы. И время уединения – это третье благословение. Время уединения с Богом высвобождает все необходимые потенциалы Божьи, силы, благодати, помазания, которые необходимы,
чтобы выполнить определенную работу. Поэтому первый стих написано: Иисус, исполнен Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом пустыни. Так? А в 14 стихе: и возвратился Иисус в силе Галилеи, Духа в Галилее. То есть успех. То, что он сделал в тайной комнате, так? 40 дней был там в тайне. Никто его не видел, только Бог. Но вы помните принцип Бога? То, что вы делаете тайне, молитесь в тайне, он воздаст вам как? Теперь читайте 14 стих, все вместе. И возвратился Иисус в силе Духа Галилею, и разнеслась молва о нем по всей окрестной стране. Как он сказал, что он воздаст за то, что ты делаешь в тайной комнате? Как он воздаст? Ака? И молва куда пошла? А там, когда он был там в Галилее, в пустыне, кто его видел? Никто. А теперь что случилось, когда он вышел? Явное воздаяние. Вот что делает тебя уединение. Это 5-й пункт. Четвертый пункт – это сила. Вы помните, что он пошел, в первом стихе, он просто пошел туда исполненный, посмотрите первый стих. Он пошел туда только исполненный Духом Святым. Но 14 стих, первая часть, вернулся как? Ну, уже не просто исполненный Духа, но в силе Духа. Это четвертый пункт. Вы возвращайтесь. Всегда, когда я выхожу из уединения, я не ищу силу. Знаете, мы не молимся за силу. Я даже не молюсь за силу. Я просто уединяюсь с Богом, я просто наслаждаюсь. Но я возвращаюсь, я чувствую другая сила, другой авторитет, другой уровень. Даже если я говорю спокойно или что, неважно. Бог сам приходит. Помимо того, Бог настолько точный, настолько верный, что он до мелочи, до мелкости он исполняет свое слово. Если он говорит, что если ты уединишься один с ним, что он тебя даст явное. Он не исполнит по-любому. Не может быть, чтобы он не исполнит его слово. Поэтому тут это 5. Молва разошлась. Явное проставление, явный успех. Так что люди все поймут, что Бог с этим человеком. Вот тут так и случилось. Разошлась молва. И впоследствии, 18 стих, Иисус, это 6 уже пошел, да? 5. Иисус десновением начал исполнить свое призвание. 18 стихе. Иисус десновением начал исполнить свое служение. Дух Господень нам не. Помните, 18 стихи. Ему подали книгу пророка. То он уже не боялся. Раскрыл его, так далее, начал читать. Десновением. Когда вы выходите из места уединения, друзья, не вообразимое десновение приходит на вашу жизнь. Это 5. Десновение. Ты смел как лев. Не тоже как лев. Ты как скала. Ты выходишь, ты невозмутимый как горе. В общем дело. Но Иисус то же самое делал. Он вышел оттуда, пошел среди синагог. Это же синагогу, ну. Там противники, одни противники. А он взял, погнался и все. Считал, и, считает себе и говорит свое. Он знает, что Бог с ним, невозмутимый. Десновение нужно тебе тоже в служении. Скажи кому-то, и тебе нужно десновение в служении. Следующее. Исайя. 40 глава. Исайя 40. 13-14 стихи. Исайя 40. 13-14 стихи. Нашли кто-нибудь? Я заканчиваю уже. 40, 13-14. Кто уразумел? Не понял. Что-то не понял. 13-14 сказал, да? Неправда. 29 по 31. Это я перепутал. Не так сказал.
20 девятый говорит. Он дает утомленному хила. Слушайте, друзья, сюда. Каждый из нас, пока мы живем в этом плоти, мы можем быть утомленными. Мы можем уставать, мы можем разочароваться иногда, мы можем падать духом. Я и вы, любой из нас. Но когда мы уединяемся с Ним, когда мы бываем с Ним один на один, Он там находит для нас что? Силу. Он дает утомленному силу и изнемогшему дарует крепость. Видите, что происходит? Видите, что творяется? Поэтому вы всегда видите пастора Санде не болеет, всегда прыгает. Это, наверное, потому что он молодой. И молодые даже устают. И болеют. Пастор Санде всегда радостный, счастливый, кричит, радостный. Не потому что он не утомленный. Не утомимый. Даже газеты так написали. Да, что они там написали? Не потопляемый Санде. Они думают, что я полностью не утомимый. Но не так. Это они не видели источник. На газете так взяли, что бы мы не пытались делать с этим Сандеем, не получается. Нельзя его утопить. Не потопимый Сандея делать, говорят. Надо его выдвинуть, как они сказали. Человека года, говорят. Человека года. Людину року. Но это не то, что нам надо. Они не знают, что иногда я телубежа с Украины поскорее. Утомился ду. Но когда я выхожу опять с ним один на один, я выхожу отсюда. Как лев. Искали на юдины. Я не видел от меня только в публике. Я не видел, когда я плачу Богу на один. Я не говорю, не получается его потоплять. Потому что он изнемогшему дает крепость. Утомленному дает силу. Посмотри, 30 стих. Утомляюся юноши. Какой бы ты ни был молодой, я молодой человек. Даже вере, какой бы ты ни был горячий, даже юноши утомляются. Это реально. Мы живем в реальном мире. На нас нападают разные вещи. На меня нападают разные вещи. Не только искушение, но усталость. Усталость плоти. Усталость духа. Усталость души. На меня, на всякие атаки. Перевозчик, что-то они вас не слышат там. Исправьте что-то там. Поставьте шнуры правильно и укрепите. Я тоже устаю. Я тоже, бываю, падаю духом. Но слушай, дорогой. Потому что никто не застрахован от этих вещей. Я говорю, никто не застрахован от этих вещей. Но, хотя мы это не отрицаем, но мы также знаем, что есть Бог, который укрепляет, который утомленному дает силу, несмогущему дает крепость. Утомляются юноши, ослабевают. И молодые люди падают. Я мог бы уйти падать 100 раз. Но, откуда сила? А надеющийся на Господа. На английском это слово надеющийся, это значит ожидающий. То, что мы говорили с вами. Ожидающий. То, как Саул должен быть ждать Саула. О чем мы говорим? Как ты можешь ждать? Сколько ты можешь ждать? Ожидающий именно. Ожидают, где мы ожидаем? Молитвы, крепости. Ожидающий от Господа, ожидающий на Господа, надеющийся на Господа, обновятся в силе. Вот источник нашей силы. Поднимут крылья, как орли, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Дайте Богу славу за это. Это напишите следующий пункт. Это называется longevity in the ministry. Is due to it. How much you could wait on the Lord. Долго, как называется по-русски? Не. Долгота в служении, то есть продолжительность и долговечность. Мы можем так говорить? Долговечность, да. Долговечность служения гарантирована только ожидающим от Господа. Это следующий пункт. Потому что многие начинают, но не могут довести до конца. Единственная гарантия
что мы начнем, мы не только закончим, мы не только начнем, мы закончим. Единственная гарантия, что мы начнем не только, мы не просто закончим, но мы закончим так же хорошо, как мы начали. Еще лучше, чем мы начали. Единственная гарантия только вот этого. Тем полагать свою надежду на него. Мы можем бросать себя, не щадя себе, на Господа, ожидая от него. Вот это единственное, что может нас удержать даже в старости. И позволит нам сказать, как Халев, что я был молод. Когда мне было 40 лет, и послал меня посмотреть на эту землю, я принес плоды этой земли. Я теперь Халев мне 40 лет, мне 80 лет, 85. И я не убавила сила. Дай мне эту гору! Я покорю ее для Господа. Потому что моя сила не убавилась, как я 40 лет тому назад. Я такой же еще силен. Я такой же еще крепкий. Дай мне эту гору! Дай мне эту гору! Я хочу завоевать его для Господа, как 40 лет тому назад. Почему? Только те, которые могут ожидать от Господа, могут бросать ситуацию, обстоятельства, любой вызов. Дай мне гору эту. Единственное, долговечность, что гарантирует нам, это вот умение уединиться от суеты, уединиться от прессинг, давление из внешне, уединиться, убежать от давления изнутри, уединиться и спрятаться перед ним. Тогда мы можем до конца принести ему славу. И тогда служение не будет усталость для нас. Служение не будет мучение. Служение будет наслаждение. Многие люди видят пастора Сандея как радостный, жизнерадостного пастора, успешный пастор. На Мерседесе катается, депутат у него ходят в церковь, они не знают, что стоит за этим. За 7 лет самая большая церковь в Европе. За 7 лет 20 тысяч церковь построить. Начиная только с 7 человек. Самая большая церковь в Европе. Что за этим стоит? Вот что за этим стоит. Когда Божьи лидеры знают, как ставить правильно приоритеты. И наш приоритет, мой приоритет, это Бог. Не церковь, не служение, ничего. Только с Ним, я и Он. Не все равно остальное. Я не хочу ничего больше иметь, если я не могу вот это иметь. Саул должен дождаться Самуила, прежде чем будет гарантировано его служение, успех и прорыв. На закончивание, давайте вернемся, откуда мы начали. Первая книга Царств, 13 глава, 13 стихи. 13 стихи. 13 стихи. 13 глава, вы нашли? 13 стих, давайте прочитаем. Я прочту. «И сказал Самуил Саулу, худо поступил ты, что не исполнил повеление Господа». Вопрос к вам, какое здесь повеление? О каком повелении речь идет? Дождаться Бога. Теперь Бог говорит, худо тебе, всякий лидер, который не послушен повелению Господа, который кому не дошло, то не понял, что Бога надо дождаться. Худо тебе, плохо. Плохо в служении, нет успеха в служении, нет прорыва в служении. Нету хорошей жизни в семье, нету гарантированного счастья в жизни, во всем, что ты служишь Богу, нету разницы между служащим и не служащим Богу. Худо всякому, кто не может послушаться вот этому простому слову. Хотя первый раз, когда я это делал на 3 дня, на второй день я думал, что моя крыша поедет. Я думал, я хотел вернуться домой на следующий день. Но моя ошибка была в том, что я сказал моей жене, что я не вернусь, пока я не услышу с неба. Я боялся вернуться домой, она скажет, что Бог сказал. Я ничем не приду. Я боялся к ней вернуться. Потому что очень тяжело было, потому что я находился в одной комнатной квартире.
Одна комната одна просто такая. И 24 часа просто так. Как в тюрьму я попал первый раз. Хотя я молюсь, сплю, просыпаюсь, молюсь. Ни радио нету, ни магнитофона, ничего. Постепенно я уже умудрился, увидел беру кассеты с собой, музыку, проставление или что. Но тогда я вообще ничего, я был настолько отчаянный за Бога. Я ничего не взял, только сухой все. И Бог не говорит. Я молился 8 часов, я думал, что я уже 80 дней молюсь. Первые 15 минут, а то я знаю, что... А я дома же молился по 4 часа, а там, когда я молился, первые 4 часа, первые 15 минут, я думал, что я уже 15 часов молюсь. Короче, ужасно. А квартиры наши эти многоэтажные, они так давят. Но я сейчас первый раз был в частном доме. Так классно. А когда я в неделю в одном доме, я думал, что у меня уже просто голова даже кружение начинает. Я уже еле даже вот так двигаюсь. Но я говорю, нет, я лучше умру здесь, чем уйти отсюда, не слушаю. И мои пастора некоторые пошли первый раз, и после первого раза это было их последний. Они так пришли ко мне и сказали, что пастор, тяжело, я не могу, не переношу это. Конечно, не переношу. Я тоже, вы думаете, что это легко? Дух хочет, но плоть всегда немощна. Но для тех, которые могут начинаться, для них гарантировано и резервировано это успех. Кто-нибудь слушает меня или нет? То же самое с Саулом, друзья. Он ждал 7 дней, но он не дождался. 13 стих. Худа поступил ты, что не исполни повеление Господа Бога твоего, которое дано было тебе. Ибо ныне упрощил бы Господь царствование твое над Израилем навсегда. Напишите следующий пункт. Упрощит, establishment, то есть утверждение служения, гарантированное только через дождание Господа. Как твое служение, которое ты сейчас делаешь, откуда ты гарантируешь, что оно будет твердо, оно будет устоять, оно будет прочным через 100 лет, через 50 лет, через 5 лет, через 10 лет, что не разрушится. Establishment, true establishment, is liable to this. Is the only guarantee, the only way to assure. Он говорит, что упрощил бы. И он говорит, что он бы упрощил бы царствование его. Поэтому было снято, отнято царствование. Кто-то думает, что царствование было отнято только из-за того, что он не убил амаликитян. Это уже последствия. Вот здесь все произошло. Это первое. Амаликитяне это уже другое. Потом пошло подтверждение уже, то, что Бог уже принял решение. 14 стих. Но теперь не устоят царствование твоему. Господь найдет себе мужа по средству твоему и повелит и так далее. Это последний пункт. Наше служение может устоять, когда мы прибегаем к автору этого служения. От него все. И от него, и на него мы зависимы. Аминь. Давайте помолимся. Поднимите ваши обои руки к Богу. Отец, ты дал это слово для этой конференции. Это твое поручение. Ты привел этих, чтобы они могли слышать это слово. Теперь, когда они уже услышали, теперь, когда твой раб уже выполнил первое задание, высвободил порученное слово. Мака консо бория кандарамаро. Написано, ты послал слово твое. И слово твое исцелило их. Ты посылаешь слово для определенной задачи. Макарабо сонто. Есть определенный цель, который ты хотел осуществить. Почему ты послал это слово? Дух Божий, слово живое,
Ажитвори мертвые души на этом зале во имя Иисуса. Слово живое. Ажитвори мертвые духи сердца. Слово живое. Пробуди нас. Ты спросил Петра: Петр, спишь? Келебо Хосая. Мы спали слишком долго. Ты разбудил нас сегодня. Мы принимаем решение пробудиться. Господь, держи нас бодрствующими. Чтобы мы оставались живыми, бодрствующими. Во имя Иисуса. Пускай слово Твое поддерживает и укрепляет нас в немощах. И духом веры мы принимаем сейчас силу в наших немощах. Духом веры мы принимаем сейчас крепость нашей слабости. Духом веры мы принимаем сейчас долговечности служения. Духом веры мы принимаем сейчас благодать состояться. Благодать ожидать от Тебя. На благодать дожидаться. Я высвобождаю на этот зал сейчас. Именем Иисуса, пускай издеваешься, благодать Божия, ждать и дожидаться. И получать ответы так, чтобы молва распространена по всей окрестности. И чтобы тайная победа была сделана явной торжеством ради славы и царства нашего Отца. Господь, опусти нас с этой конференции на этой неделе другими твоими истинными войнами, которые не будут знать поражения. Опусти нас войнами, которые берут десятки тысяч города и соли, страны, покараются именем Твоим. Пускай это будет так во имя Иисуса. Примите силу творить. Примите благодать Господь в вас. Примите благодать отличаться. Примите необходимое Божье прикосновение, чтобы измениться навсегда, не вернуться к прежнему. Идите и творите силу Его. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: дайте Богу великую славу.